Правоохранительные органы изменили подходы к выявлению и блокировке системы распространения наркотиков, но нам по-прежнему не хватает профилактических мер, за которые обязаны отвечать власти на местах, заявил сегодня Вячеслав Гайзер на заседании антинаркотической комиссии. Полицейские значительно активизировались в интернете. По их представлению, уже блокировано около 200 сайтов, предлагающих купить зелье. И, похоже, это совместная работа силовых структур лишь в самом начале пути. Максим Васильев продолжит. Судя по статистике, наркодилеры сегодня проводят решительную атаку на молодежь. За первые полгода таких преступлений около 1000, и цифра лишь продолжает расти. Продавцы зелья стали еще хитрее, их уловкам позавидовали бы даже иностранные спецслужбы, но только не наши. Совместная агентурная работа силовиков в сети интернет уже принесла хороший улов. С их подачи наркодилерские сайты стали закрывать один за другим. Единственная трудность, пока оперативники каждого из ведомств работали, по сути, в одиночку. Предложение главного федерального инспектора Михаила Тырина создать единую структуру по типу контртеррористического штаба Вячеслав Гайзер активно поддержал. Результаты работы и госнаркоконтроля, и МВД, на мой взгляд, конечно, кардинально отличаются от того, что там было еще год назад. Это очень хорошо, это действительно такой большой сигнал для всех этих называемых сетевиков о том, что в республике в этом смысле система борьбы с распространением наркотиков, она выходит на новый уровень. Чего точно не хватает в Коми, так это профилактических мер. У так называемых тематических рейдов в районах довольно спорная эффективность, а психологическая работа с родственниками и близкими наркоманов у нас, похоже, только для галочки. Тем более, что родители частенько сами употребляют. Когда в семьях наркоманов есть дети нормальные, здесь, конечно же, опыт уже показывает, что очень редко эти люди исправляются, и если и стоят на пути исправления, то только после того, как под угрозой существования их семьи. То есть, таким образом, органы наши социальной защиты, наши приюты, наши органы опеки в таких случаях, когда видишь, что действительно уже неисправимая ситуация, и видно, что явно употребляют наркотики родители, прям выходят на лишение родительских прав таких родителей. Реабилитация – еще одна неотъемлемая часть профилактики. Вот только массово реабилитационные центры в Коми не растут, как грибы после дождя. Впрочем, даже тот, единственный, который создадут в Йодве, станет для правоохранителей серьезным подспорьем. Максим Васильев, Владимир Шишкунов, телеканал Юрган, Сыктывкар.